«Привет, Арми». Миллионы глаз были прикованы к Чингуку в тот момент, когда он вошел в Хаббл. Не десятки. Не сотни. Миллионы. Каждая камера поднялась одновременно. Каждый телефон повернулся в одном направлении. Каждый шепот в комнате слился в одно единственное имя – Чингук. С того момента, как двери открылись и он вошел, атмосфера изменилась. Это было не просто волнение. Это было не просто внимание знаменитости. Это ощущалось как церемония. Персонал не просто приветствовал его, они выпрямились. Охрана инстинктивно расчистила пространство. Фотографы бросились вперед, как волна, преследующая берег. Камеры следили за каждым его шагом. Свет отражался от полированного пола. Вспышка за вспышкой. И каким-то образом, посреди всего этого шума, Чингук шел спокойно, почти бесшумно, словно нес бурю, не позволяя ей коснуться себя. Это ощущалось не столько как рекламное мероприятие, сколько как королевское прибытие. Но как раз тогда, когда все думали, что все внимание принадлежит только Чингуку, один тихий момент изменил все. Потому что реакция Тэхёна, тонкая, эмоциональная, почти незаметная для большинства людей, внезапно стала настоящей сенсацией. И то, что он сделал дальше, заставило AR-MUI остановиться, перемотать назад и начать задавать вопросы. Это был момент, который никто не должен был видеть. В зале все еще гудело после появления Чингука. Персонал перешептывался. Камеры настраивались. Фанаты снаружи кричали его имя сквозь стеклянные стены. Но что-то изменилось. Это не было громко. Это не было очевидно. Никакой драматической музыки. Никаких больших жестов. И все же Тэхён почувствовал это мгновенно. В ту секунду, когда Чингук прошел мимо него, их взгляды встретились всего на секунду. Но иногда одной секунды достаточно, чтобы все понять. И что бы ни скрывалось за улыбкой Чингука, это уже не была уверенность. Это был не тот отполированный образ айдола, к которому все привыкли. Это была усталость. Облегчение. Возможно, даже что-то хрупкое. Что-то ближе к уязвимости. Взгляд, который показываешь только тогда, когда слишком устал, чтобы притворяться. Только один человек заметил этот взгляд. Тэхён. Пока камеры следовали за Чингуком по комнате, Тэхён оставался на месте, наблюдая. Не как знаменитость. Не как исполнитель. А как тот, кто знает. Тот, кто видел поздние ночи, бесконечные графики, давление и тихие моменты, о которых никто не говорит. Тот, кто точно знал, через что прошел Чингук, чтобы просто стоять там и улыбаться, как будто ничто не могло его коснуться. И вот тогда все начало обретать смысл. Потому что дело было не просто в люксовом бренде. Дело было не просто в моде, свете или славе. Дело было в том, что произошло до всего этого, моменте, который так и не попал ни в какие кадры. Ранее в тот день в аэропорту AR-MUI уже видели отрывки. Размытые ракурсы. Неполные записи движений. Дрожащие телефонные записи. Но что-то казалось неполным. Словно самая важная часть ускользнула. Чего-то настоящего не хватало. И никто не знал, чего именно. Пока не прошло несколько часов. После события с телескопом Хаббл. После улыбок. После фотографий. После приветствий. Когда Чингук наконец нарушил молчание. За кулисами. Тишина. Приглушенный свет. Никакого шума толпы. Просто небольшая подготовка к интервью. Его голос был спокойным, но слова «нет». В аэропорту был момент, медленно произнес он. Пауза. Момент, которого никто не видел. Интернет замер. Даже воздух в комнате стал тяжелее. Тэхён сидел прямо рядом с ним. Близко. Пока не говорил. Просто слушал.
«Мы этого не планировали», — продолжил Чингук. «На нас не было камер. Но нам это было нужно». Затем Тэхён заговорил. Мягко. Просто. Прямо. Мы обнялись. 2 слова. Вот и все. Но эти 2 слова били сильнее любого заголовка. Не постановочно. Не отрепетировано. Не фан-сервис. Просто настоящее. Скрытое от всех объективов. И вдруг все, что люди считали известным, начало рушиться. Натянутые улыбки. Осторожная дистанция. Контролируемые образы. Иллюзия идеального айдола. Все рухнуло в этом тихом признании. Чингук опустил взгляд, прежде чем продолжить. Это было не для кого-то другого. Это было для нас. Мы были потрясены. Шум, давление, все. И в тот момент единственное, что казалось реальным, это то, что мы стояли рядом с ним. Тэхён не отмахнулся от этого. Не пошутил. Не смягчил фразу. Иногда, тихо сказал он, слова не нужны. Нужен просто кто-то, кто понимает тебя без вопросов. И тогда Эйяр и Муай осознали нечто одновременно пугающее и прекрасное. Самые сильные моменты между ними никогда не были запечатлены на камеру. Объятие, потрясшее фандом, не было драматичным. Оно не было видно. Но оно было настоящим. И теперь, когда это подтвердилось, один вопрос не давал покоя. Если этот момент был скрыт, сколько еще таких же? Ленты новостей взорвались. Замедленные монтажи. Увеличенные кадры. Улучшенные скриншоты. Люди искали отражения в стеклянных дверях, анализировали тени, изучали ракурсы, как детективы, пытаясь найти доказательства, пытаясь увидеть то, что они упустили. Но правда была жестокой. Найти было нечего. Потому что, что бы ни происходило между ними, они ускользнули от каждого объектива. Момент слишком реальный, чтобы его запечатлеть. За кулисами все казалось иначе. Персонал ходил тише. Телефоны работали тише. Даже разговоры звучали тише, словно все почувствовали, что что-то хрупкое только что было раскрыто. Чингук некоторое время сидел один, пролистывая ленту и читая реакции. Тысячи. Миллионы. Предположения. Теории. Редактирование. Он не улыбался. Не потому, что сожалел о том, что сказал правду, а потому, что понимал одну простую вещь. Сказав правду, уже не вернешь ее обратно. Тэхён вошел и сел рядом с ним. Сначала ни слова. Просто присутствие. «Они сейчас все это разрушат», — тихо сказал Чингук. Тэхён кивнул. «Пусть разрушат. Они уже это делают». За кулисами история менялась. Позже той ночью всплыла размытая фотография. 2 силуэта в аэропорту. Один выше. Другой наклонился ближе. Не четко. Не резко. Но этого было достаточно. Достаточно, чтобы заставить сердце биться быстрее. Достаточно, чтобы взорваться лентам новостей. Затем просочился 2-секундный ролик. Без музыки. Без монтажа. Без комментариев. Просто необработанные кадры. Море людей. Шум. Движение. Чингук резко поворачивается. Тэхён делает шаг вперед. И на мгновение они словно обнялись. Затем толпа поглотила их целиком. Исчезли. Как будто этого никогда и не было. Это не было драматично. Это не было кинематографично. Это было неловко. По-человечески. Настояще. На этот раз Эйяр и Муай не кричали. Они замолчали. Потому что молчание означало понимание. Эти объятия были не для фанатов.
Не для камер. Не для заголовков. Они были для выживания. Поздно вечером Чингук принял решение. «Если нас уже разоблачили», — тихо сказал он, — «может быть, пора перестать все скрывать». Тэхён внимательно посмотрел на него. «Не все», — сказал он. «Некоторые вещи принадлежат нам». Поэтому они записали короткое видео. Без сценария. Без музыки. Без фильтров. Просто они вдвоем. «Эти объятия не были запланированы», — сказал Чингук. «Мы не думали о том, как это будет выглядеть. Мы думали о том, какие чувства мы испытываем». Тэхён тихо добавил: «Мы слишком много пережили вместе, чтобы притворяться, что мы не поддерживаем друг друга, когда это важно». На этом видео закончилось. Никаких объяснений. Никаких ярлыков. Только правда. Но буря не утихала. Потому что в глубине души все это чувствовали. Было что-то, о чем они не говорили. Что-то более тяжелое. Что-то более глубокое. Что-то, из-за чего эти объятия казались лишь началом. И где-то там, по слухам, существует более длинный видеоролик со звуком. Потому что изображение можно неправильно понять. Но слова вечны. И если бы мир когда-нибудь услышал, что они сказали в те тихие секунды после объятий, все изменилось бы.